Вот в одну сторону заточили, теперь разворачиваем, ставим на 30 градусов и точим в другую сторону. Вот здесь градусы написано. Вот, ставим на 30. Закрепили. И вот начинаем с метки. У меня тут метка, чтобы знать, которые заточили. Так, это вот, значит, вот с этой получается. Вот. Все, вот начинаем точить другую сторону. Вот. Выставляем станок. Вот ограничитель, чтобы он ниже не опускался. А это подача цепи. Выставляем вот, чтобы нормально все было. Вот. Хороший станок, доволен. Будем пилить, смотреть, как заточил цепь. Вот смотрим, сколько потребляет станок. Так, на холостом включаем. Так. 19, 18 с чем-то, 19. Теперь смотрим под нагрузкой. Где-то 38 Ватт потребления. Вот на холостом.